Любителям ждать привет, остальным Джоджо Каменный океан. Напоминаю вам про свой телеграм-канал. Приходите, уходите. Что? Ссылка в описании. Ну а теперь поехали. И, к сожалению, все, приехали. Очередная станция конечная, очередная, простите, резня, беда и трагедия прямо с самого начала тайтла. В общем, дело такое, что Горемычная, более известная как Джолин Куджа, менее известная как Джоджо, угодила за решетку. А там, чтобы вы знали, по несчастливому стечению обстоятельств ее застукал охранник прямо за процессом прелюбодействия. Короче говоря, стыд, срам, ужас, гнилые разговоры с сокамерницами в изоляторе и, наконец, отправление на обсуждение потенциального осуждения. По словам адвоката, волноваться не стоит, все сбудется, случится, образумится и обязательно будет хорошо. Нужно всего немного подождать, ведь делается все возможное. А пока можно получить передачку от матери в комплекте с подарочным оберегом от отца. Если не знаете, батя никто иной, как Джо Таракуджа собственной персоны. А побрякушка никакая не простая, самая что ни на есть настоящая часть, осколок лезвия стрелы. А значит, будет порез, разрез, крики, вопли и не случайно выброшенный источник бед. Для тех, кто не в курсе, поясняю, модные стрелы либо делят людей, либо, что лучше, даруют им станды. Но станды — это как раз те мемы и схемы гуманоидной формы из известных вам приколов. Все. Дальше только долгая, нудная поездка в Зеленый Дельфин, который уже не просто изолятор, а натуральная тюрьма. Благо, по пути можно с будущей подругой Эрмес Кастрелло поближе познакомиться, о потенциальных проблемах от отсутствия денег выяснить и таки да, про важные тайные способы хранения купюр в силиконовых имплантах узнать. А после станции прибытия, то есть, простите, извините, еще ничего не да, просто Джолин откуда неизвестно откуда и как догадалась, услышала то, о чем говорил водитель за звуконепроницаемой решеткой. Одним словом, мистика, другим словом, нитка. Но в смысле, действительно, из руки Горемычной вьется веревка прямиком в автомобиль. И тут уже снова слышно о событиях, происходящих за 3 версты. Мол, проблемы и печаль у подруги последние копейки выпытывают. Потом правильно, можно ухо охраннику укоротить и оплату за соответствующую процедуру получить. Спасибо! Пожалуйста, не стоит благодарности. Юрист, настоящий спец, молодец, дудец, и что вы думали, договорился, обкашлял вопросы. Так что все схвачено, Джолин, достаточно рассказать версию, выдвинутую следствием, и тогда срок урежут. Якобы проще так, чем вообще никак. К слову, на практике молодая и впрямь ни в чем не виновата. Но кроме того, что ухажера себя нашла, нарушающего все мыслимые и немыслимые рамки, он, значит, будучи за рулем, захотел попить. Ну и пока до бутылки тянулся, наехал на какого-то ни в чем не винного Пятиглазого. А после, понимаете, пришлось тело в багажник упаковать, Горемычную слезно о помощи умолять, и все. Она, понимаете, глупая, согласилась. И на сделку со следствием тоже согласилась. А на практике никакой сделки не было. Зато будет 15 лет колонии, потому что адвокат оказался выкуплен лично бывшим. Спойлер, в будущем тварь испытает тяготы жития, бытия, дышать станет душно и все. Случится еще одна авария. Потому что ГГшка, да, поняла, какой силушкой ее одарил отец. Но я тоже понял, не зря она сидит в тюрьме, теперь все-таки виновата. Ну и там еще клиффхенгер тоже был. Но я про него типа поняли? Не поняли? Нет? Забыл. Извините. Рассказываю коротко по делу. В тюрьме существуют правила, их нужно соблюдать, притом все могут свободно перемещаться в рамках острова. Разве что обед и открытие замков на палатах по расписанию. Из нового сокамерница Гвес, судя по всему, натуральная шизика, с попугаем разговаривает, отрицательно не положительно, а нижней верхней койке отзывается, кричит, орет, и еще и на медальон посмотреть не дает. Ну, тот самый, который Джолин со страху выбросила, обронила, а теперь он здесь. Впрочем, пора спать, ведь рано утром вставать. Да, доброе утро, теперь можно извиниться и позволить взглянуть на кулон. Никаких фотожаб с родителями и обломков стрел, как видите, не наблюдается. Зато есть какая-то лужа на полу и пропущенный из-за необходимости уборки завтрак. Конечно, ГГшка сама виновата, спала долго, а вот всю еду и разобрали. А Гвес так вообще взяла 2 пакета молока и оба ушли в мусорку. Туда же, вместе с фотожабой. Проще говоря, все стало ясно и понятно, гниль нагло лжет. Плюс имеет собственный стант, иначе откуда бы в шкуре попугая имелись человеческие запчасти? Иначе как бы еще сама молодая могла уменьшиться. Как понимаете, беда, финита комедия, теперь Джолин новая зверюшка шизики. Еще и обязана провести разведку по части диспетчерской. Вдруг где-то есть переключатели, рубильники и прочий полезный, пригодный для побега инструментарий. Только кто бы мог подумать, стант на дальнем расстоянии не робит, помехи ловит, а от того и возвращение объемов случается, и почти обнаружение охраны оформляется. И вот уже нужно бежать, расти, бежать, а еще и тварь зубастая мешает, урон наносит, так что, казалось бы, все кончено. Ничего не поделаешь, как вдруг, представляете, нитки между собой переплелись, гуманоидный клубок скрутились, и парой, тройкой, десяткой, пятеркой ударов отбились. А там уже Гвес полуживая, травмированная притопала, на все согласна, и уменьшить, и увеличить, только с небольшой маленькой хитростью, обратным забрасыванием в запретную зону и вызовом охраны. Мол, караул, проникновение, нарушители, но не тут-то было, потому что все, что было, то прошло, а чего не было, так обязательно будут еще несколько сотен ударов по лицу за все плохое. Ну, а уже после, в честь хэппи-энда, можно и нижнюю койку занять и заветный амулет отобрать. И о том, откуда безделушка появилась, узнать. Оказывается, шизика выменила побрякушку Эрмес. Вот. Из важного, свой стан Джолин назвала Каменным океаном, и имеет он, как вы понимаете, 2 формы. Ниточную, которая может тянуться далеко-далеко, но, соответственно, слабеет на дальней дистанции, и сплетенную, нормально так ломающую в ближнем бою. Из еще более важного, местная тюремная гнилая система, в которой на телефон нужно занимать очередь. А у
условный отданный в долг доллар может вернуться гнилыми отрицательными нападками, потому что слабых духом вынуждают терпеть, а руководство преспокойно закрывает глаза. Осуждаю. А вот слабительные из толченого железа и благополучно возвращенное место в иерархии одобряю. Но есть, представляете, еще куда более важная важность. Посреди коридора, откуда ни возьмись, взялся молодой перспективный бейсболист. Говорит, мол, завтра в гости к Горемычной придет посетитель, встреча с которым категорически противопоказана, иначе случится беда. Впрочем, беде и так быть, не миновать, потому что решетку руками нельзя хватать, а значит придется прямые попадания дубиной от охраны получать. Но на следующее утро кто мог подумать, реально гость, посетитель, кто именно, пока не уточняется. Но вот что точно известно, так это опять и снова молодой, просит никуда не ходить, ведь еще можно не поздно все предотвратить. То есть, простите, вру, уже поздно, потому что вдруг за дверью ждет мать. Ладно, тогда вот бесплатная кость и пожелание удачи. Пришел, видите ли, отец. А оттого и отрицательные флешбеки и случайные удары охране по лицу и краткая лекция о причинах пребывания за решеткой. На самом деле все выше случившееся есть гнусный план некого Джангалли, обитающего в соседней мужской тюрьме и питающего к роду Джастаров негативные эмоции по причине деления его кумира Дио. И, конечно, во всем замешаны станды, и теперь у Горемычной тоже есть свой, а значит пора совершить скорейший побег. Но не тут-то было. Джолин отца слушать не хочет, никуда уходить не собирается и вообще пора наконец оформить прямое, неизвестно откуда полученное попадание вместе с остановкой времени Star Platinum. Простите. Пока не до мемов и схемов, ведь вот он, какой-то вертолет летает, уже откуда-то пуля почти в охранника попадает, благо Джотара бедолагу спасает и все. Очевидно, то самое потенциальное несчастье, о котором предупреждал бейсбольный, уже вовсю идет, а значит нужен анекдот. Однажды некий Геродот спросил Сократа, что важнее, любить или быть любимым. Философ задумался и ответил вопросом: да господи, господь боги, божества, когда ж ты, Геродот, уже отстанешь от меня со своими вопросами? Да не знаю я, не знаю, понимаешь, я ничего не знаю и знать не хочу. И тебя я знать не хочу, понимаешь? Нет, не понимаешь? Авиаконструктор побледнел и говорит: прости, Сократ, не знал я, что мои вопросы тебя не радуют. Не держи на меня зла, не гневайся, мы ж с тобой все-таки в анекдоте. Что до основных не происходящих событий, так для того, чтобы сбить противника с толку, Джолин активировала пожарную тревогу. Только вот представляете, все без толку, потому что дрон профессионально уклоняется от капель воды, а значит и следующее попадание никто не отменял. К счастью, как раз, кстати, вернулся молодой и говорит, мол, прямо в колонии имеется тайный проход, по которому можно отправиться прямиком наружу. Правда это или ложь, решайте сами. Но вот Горемычная для себя точно решила, никуда она с отцом не пойдет, даже в сложившихся обстоятельствах. Тем более в сложившихся обстоятельствах. Ведь за бейсболистом отправился летательный аппарат, а значит нужно как можно скорее что-то предпринять, про еще один тайный проход узнать и, наконец, в комнату очистных канализационных сооружений попасть. Спойлер, все обошлось и никакие пули мальца не задели. И саму Джолин тоже не задели, потому что ГГшка позаботилась о заблаговременном пробитии газовой трубы для изменения плотности воздуха. Но дальше дело техники. Все эти вражеские станции схватить, пару прямых ударов определить и, наконец, дождаться отца, чтобы рассказать обо всем случившемся. И того хуже заметить Джангали за углом, и того хуже заметить, что на полу никакой не гнилой, а тупо охранник. А еще вот эта кость, значит, понимаете. Короче говоря, понятное дело, все было не более чем сном, начавшимся после прямого попадания по надзирателю. А значит и стан приснился, и победы, и поражения, и будет, похоже, поражение. Все, к несчастью, растворится. К счастью, Джотаро уже проснулся, по просьбе дочери использовал стант, понял, что и знать имя Star Platinum она не может. Еще раз проснулся и, наконец, да, общими усилиями и прямым попаданием по лицу Джолин родственники выбрались из комнаты. Все, наконец, происходит в реальной реальности, значит, нужно как можно скорее бежать прямо к окну, через которое можно выйти на пляж, где уже ждут человека из организации спидвагона, о котором вы, конечно, может знаете, а может и нет, не столь важно. Главное, знаете, что вот та кость, спасшая Джостерам жизни, есть крестец взрослой женщины. А еще главнее, Джангали уже нашел бедолаг, и стант у него тот самый летательный, а значит и противников все это время было двое. И все было специально так сделано, спланировано, чтобы развести Джотера на использование остановки времени в самый неподходящий момент. И да, это все, конец конца, начало. Стреляж, конечно, поделен посредством ниток, но вот у отца сил совсем не осталось, потому что диски куда-то утащили. Хотя, казалось бы, спасение было так близко, и вот та самая обещанная подводная лодка, и все хорошее, и все плохое, и, как понимаете, добровольное возвращение в тюрьму. Потому что, очевидно, враг скрывается где-то в пределах досягаемости и никуда не ушел. Эмпорио отдельное человеческое спасибо, хотя за его почившую мать, конечно, и обидно, но вот Горемычная подобной участи со своим отцом повториться не даст и душу его обязательно вернет. Потому что, несмотря на все ссоры, склоки и разногласия, теперь-то она батю еще как ценит и уважает, раз все это время он ее защищал, пусть это и не было заметно. За то, что я подробности лиричной, трагичной и душевной линии пропустил, извините, тем более вы явно не ради мелодрамы смотрите Жожу. Нет. Но если все-таки да, обязательно напишите про это в комментариях. Тем временем где-то на другом конце тюрьмы в лазарете отдыхает, поправляется Кастрелла, и как несложно догадаться, у нее тоже появился стант. Все из-за той же чудной побрякушки.
диски. Правда, помимо прочего, есть еще одна беда. Последний грош умудрился свинтить уборщик. Благо, сила у Hermes профессиональная, клонирующая предметы, к которым приклеен пластырь. А значит, можно швабру скопировать, липучку убрать и тем самым стукнуть вора по голове, из которой не пойми с чего, откуда, раз-два торчат диски. Причем абсолютно бесплатно. Значит, один можно умыкнуть, а после в туалете детальнее рассмотреть. Там, чтобы вы знали воспоминания о встрече с бледной змеей, которая тот самый гнилой растворительный дисководный дискетный стан того самого злодейского злодея. Жаль, больше подробностей не будет, потому что Шиз уже тут как тут. Половину событий не помнит, ревет, рыдает, хнычет, плачет и даже, значит, не горюет, а просто строит из себя жертву, чтобы кто-то его пожалел, спас и помог. Только вот дело скверное, стан бедолаги перекладывает все больные болевые ощущения на подругу, потому придется тварь спасать, ремень копировать, нос деформировать и все, как можно скорее, как можно дальше бежать. По пути, конечно, перекинувшись парой слов с Эмпорио, как раз прибывшим по просьбе Джолин узнать о состоянии Hermes и заодно рассказать о дисководном противнике. Только времени на тет-а-тет нет, Шиз начал бить себя током. И раз первая попытка не удалась, он точно поймет, что нужен солевой раствор для повышения проводимости тела. И ну, представляете, реально понял. Понятно. Придется мухлевать, уговаривать, льстить и пытаться вывести депрессивнича в некое положительное русло. К счастью, ничего не вышло, только разве что какая-то дама с 11 этажа вышла, а бедлага я случайно продырявил дробовиком, который тихо мирно чистил у себя в квартире, даже не подозревая о наличии заряда. Короче говоря, не повезло, зато подруге повезло, смогла чела целиком скопировать, голову деформировать и то есть второй диск забрала. Чтоб вы знали, это диск со стандом, и вот он вкупе с тем вторым первым, который хранит воспоминания, образует душу владельца. Все. Из положительного. Судя по взаимодействию дисков с уборщиком, вернуть Джотара к жизни вполне реально. Из отрицательного клиффхенгер с пропавшими в поле заключенными. По такому поводу других заключенных отправят как разведотряд на поиски утонувших или съеденных крокодилами. И тут вдруг, что вы думали, Джолин вызвалась в добровольцы. Ладно, Hermes тоже пришлось, только есть один нюанс. На всех 5 из поискового отряда нацепят дополнительные браслеты с детонатором внутри, чтобы от сопровождающего охранника далеко не отходили и сбежать не захотели. Правда, ничего такого горемычно не планируют. На самом деле, скорее всего, именно где-то в поле есть трактор из воспоминаний уборщика. Где-то в шине хранились стопки дисков, а как раз рядом змея одарил Шиза дополнительным состандом. В общем, поиски, еще раз поиски. Благо, долго далеко идти не нужно, а вон он прямо по курсу амбар, и вот в нем прямо по курсу тот самый трактор. Только усатый уже требует срочно лезть в болото, и того хуже. Заключенных дам оказывается 6, и еще хуже, браслеты вовсю сигнализируют, а квадроцикл пустой. И нужно как можно скорее искать утопающего, спасать погибающего, вызвать спасение, разбрасывать подозрения, и дело совсем прискорбно, а одна из педалак оказалась слишком медленной, и случилось одним словом бим-бом, бим-бом-бом, бим-бом. Больше скажу, уже и Кастрелла тонет, ее какая-то муть под воду тащит, а все из-за непустого ведра с водой. Благо все обошлось, нитки Джолин для хождения по воде как раз пригодились, а там и прямые попадания по станду случились. Ведь его прямое попадание угодило прямо в отсутствующую полость тела, размотанную для сетки. Ну и все, осталось только из воды окончательно выбраться и всем приказать стоять на месте. Очевидно, кто-то среди троицы тварь, гниль, погонь и просто владелец станда. К счастью, расследования не будет, можно просто настучать по голове вообще всем, и тогда станет ясно. Ни одна из здесь присутствующих давно не жилец, а просто подчиненный вражеского станда, создавшего свою плоть из частей пропавших заключенных. А когда-то живность была тупо планктоном, микрочелом и личинкой, живущей в воде. Зато теперь он, как вымахал, зовет себя Foo Fighters. Питается исключительно водой, и слово за слово, разговор за разговором уже бежит в сарай прятать диски. Придется, то есть, дамам разделиться. И пока Джолин пробежит 50 метров дистанции, Hermes обязан спасти тело охранника, доставив его ГГшке до того, как сработает детонатор на руке. Конечно, все случилось и сошлось максимально положительно, и пыль от иссохшего трупа сгодилась, и нитка вовремя, пока шли разговоры, размоталась, и трактор уже уезжает в закат, ну а фу, ничего, кроме как догонять диски, не остается. А там, видите ли, паханое поле, быстро впитывающее влагу, и все. Осталась от гнили одна лишь голова, но ничего, не надо печалиться, горемычный так и быть поможет, воды выдаст, потому что, ну, это же очевидно. Раз сущность не человек, то и понятие зла, добра, живности чужды. А значит, бледная змея использовала ни в чем не повинного планктона, просто желавшего защитить, сохранить пластинки, подарившие ему новую положительную жизнь. А значит, Фу сможет и дальше заниматься любимым делом, ведь Кудже нужны только диски отца, а остальное, да, можно сторожить, охранять, только теперь уже ради молодой. Тогда да, так и подписали, согласовали, договорились. Для пущей уверенности Fighters воспользуются останками одной из почивших как сосудом для себя. Ну и диски, к сожалению, не все. Стар Платина есть, а вот памяти не хватает. Получается, что самое важное где-то у главной твари. И раз так, значит там имеется что-то ну прям совсем самое-самое важнее важного важное. Вот. Спойлер, враг обнаружил
схрон уже пустым. Зато понял, понимаете, что троица выживших, спасшихся, непокусанных аллигаторами заключенных явно замешана в делении сторожа. Ну точно, еще показали злодейского злодея, владельца станда Энрико Пуччи. Местный церковный настоятель и по совместительству доброй души человек, помогающий очистить карму заключенных, рекомендующий их на условно-досрочное освобождение. Только к очередной особе это, к несчастью, не относится. Ведь в высоких материях она не разбирается, про разумных существ ничего не знает и вообще ничем, кроме гнилого скорейшего выхода на свободу, не интересуется. Потому нужно одарить беднягу парой подходящих дисков, чтобы случился целый пропущенный эпизод, о котором мне просто нечего вам рассказать. Значит, смотрите, началось все с того, что дамы тупо бросали мяч, но после пришла тварь и предложила одностороннее пари на 100 баксов. А потом оказалось, что Шизика владеет коллекторским стандом, отбирающим ценности за нарушение правил и поражение в споре. Ну а в конце концов случилась самая большая ставка на 1000 бросков и успешный финт с возвращенным мячом и отсутствием конкретного условия о том, с кем играет Джолин. Короче говоря, партнером по броскам может быть и охранник, и сама тварь, и даже коллекторша с этим согласна, а значит быть не миновать 1000 прямых попаданий по лицу. Поздравляем! Желаем счастья, здоровья и скорейшего выздоровления Джотера, тем более наконец-таки можно позвонить в фонд Спидвагона, узнать обстановку и договориться по части передачи диска. Благо ребятки работают оперативно, трубку на линии берут сразу и раз дело не требует отлагательств, могут устроить передачу во дворе между мужским и женским отделениями тюрьмы уже через 20 минут. Подробности по телефону по понятным причинам не обсуждаются, значит пора бежать. Как вдруг откуда ни возьми снова объявился Эмпорио, говорит, мол, нужно мяча не касаться, по тайному ходу в призрачную комнату пробраться и с новыми союзниками познакомиться. Вот тот, который ушел, Нарцисса Анасуи, а который остался, своего имени не знает и ничего не помнит, потому как диск памяти когда-то отобрал змея. Так что модник зовет себя по имени Станда, прогнозом погоды, ну типа Weather Report. Между тем время уже вышли, 20 минут прошли. Да ладно, не волнуйтесь, ничего никуда не дав, в комнате все буквально на паузе, и комната вообще не настоящая, а воссозданная способностями Эмпорио. Он, понимаете ли, может материализовать призрачные, давно исчезнувшие из мира объекты. Так, к примеру, эта тюрьма тоже своего рода призрак, сгоревший много лет назад и заново отстроенный. Впрочем, поговорили, план действий не обсудили, можно и дальше по пути идти. А дальше, что вы думали, лучшая сцена за всю историю сериала с погодными эффектами рояльных условий. Вон, сами посмотрите. Причем весь этот пафос был устроен не просто так, а из-за давно следящего за героями Слизняка. Как итог, опять еще раз снова нужно бежать и не оглядываться. К несчастью, когда казалось бы все, враг позади, оторвались, и ладно, ничего вообще не ладно, потому что вот тот плевок не обошелся без последствий. Джолин потеряла гравитацию, и вообще все предметы, которых она касается, тоже перестают притягиваться к земле. Как это работает, не знаю, не спрашивайте. Лучше посмотрите, как оперативно-продуктивно спешит на помощь прогноз погоды. Прибежал, попадание удара выполнил, а там и тревога сработала, и нужно уже, получается, догонять улетающего с диском гнилого. Хорошо, хоть в последнюю секунду ребятки успели проскочить в дверной проем до его закрытия. Ну а что было дальше, это уже совсем другая история. Так что ставьте лайки, подписывайтесь и ждите продолжения, так же, как ждали второй части сезона. Пока! Что, поверили? Да? Нет? Извините, продолжаем. Правда, продолжать уже нечего и некуда. Спустя считанные секунды отсутствие гравитации во всей комнате и дефицит воздуха в сумме создавшимся локальным вакуумом заставит кровь в телах Прогноза и Джолин закипеть и вычеркнуть горемычных из жизни. К счастью, как раз на такой случай у Погоды есть все знания в области физики, химии и остальных наук, чтобы, собрав остатки кислорода в комнате, создать облачные скафандры. А там можно и подальше от вражеских попаданий болтами, винтами и гайками улететь, и заметить, что бочки с бельевой корзины на другом конце комнаты стоят себе как ни в чем не бывало. Что означает только одно: у вражеского станда есть область действия. Осталось всего-то ее покинуть, и дело в шляпе. То есть, простите, я хотел сказать, дело шляпа. Причем полная. Потому что никаких позволений на перемещение гниль не давал и уже новую обойму металла зарядил. Я вообще целился не в самого Погоду, а прямиком в бочку, внутри которой имеется сжатый газ, способный вывести нашего несчастного из равновесия. И тут вы уже могли подумать, что все, финита ля комедия, шутки кончились, тем более Горемычный никак не может к товарищу подобраться. И то и дело вынуждена от атак отбиваться, но не тут-то было. Все, чего она ждала, очередную перезарядку. А дальше дело техники, нитки свою роль выполнили, тварь в зону вакуума притянули, и нет, уже плохо, ничего, несмотря на попытки бросков кислородных банок, кончиться не могло. Ведь сближение уже случилось, а там уже и прогноз свой скафандр пожертвовал, короче говоря, победа. Там, правда, осталось пара минут до назначенного времени, значит, нужно спешить, диск вернуть и попытаться воспользоваться чужим пропуском. Причем с той стороны даже отвечает, да еще и так, будто говорящему известно, с кем он ведет диалог. И тут, представляете, дверь открывается, а там Пуччи. К счастью, раскрывать себя он не захотел, побоялся сидящего за бочкой союзника ГГшки, коим мог быть кто угодно. Потому спокойно пропустил даму вперед, раз ей так срочно нужно. Но не нужно волноваться, там в центре двора уже ждет готовый стрелять на поражение охранник. Но опять же, еще раз повторяю, не нужно волноваться. Ведь прогноз погоды может вызвать даже самые редкие редчайшие погодные условия. К примеру, дождь из ядовитых лягушек. И вот уже лишняя цель обезврежена, и сам Святоша отрезан от мира, потому что ключ карту обронил. И здесь, понимаете, происходит настоящая смехопанорама. Энрико кричит, зовет на помощь, мол, охрана, идите сюда, откройте дверь с той стороны. И вот когда охранник
охранник подходит, а после уходит, Пуччи приходится использовать диск на лягушке, чтобы та нанесла правоохранителю урон, и он уже потом приполз и открыл дверь. И все это весело, забавно, понимаете, происходит при том, что у злодейского злодея есть бледная змея. Ну здесь поняли, не поняли, нет, станд, который может сломать решетку, ну или пройти сквозь решетку, как, например, он сделал спустя пару минут около окна, чтобы понять, осмотреть, узнать, как там Джолин, одним словом, кринж. Другим словом, спасибо. Большое, огромное, чисто человеческое за то, что станд поднял диск с земли, ведь именно этого Горемычная и ждала, укрывшись одеялом из живых лягух для смягчения падения прочих. Проще говоря, повезло, и пластинку уже из-за моря, океана почтовым голубем унесло. Можно, получается, поздравить, потому как и лишних бед не случится, уже во двор сбежали всякие служащие. Поделить Куджи не получится, остается только отступать. Ну, то есть, лирическое пропущенное отступление. Чтобы вы знали, Пуччи на самом деле фанатичный фанатик, когда-то услышавший от Дио о каком-то легендарном способе легально попасть в рай. Осталось только прочитать блокнот, но там, да, случилась беда, Джотара победила, а все заметки с помощью огня удалил. И, получается, спрятал у себя в памяти важную важность. От того и попытки, от того и весь случившийся стыд и ужас. А еще клиффхенгер. Святоша передал некоему спортсмаксу кость Дио, чтобы что-то, все. Из грустного Джолин в очередной раз попала в фатальную неприятность, угодив прямиком в карцер строжайшего заключения. Из веселого сейчас расскажу, как это было. Значит, несколько оправившись после огнестрела и беседуя с Фух, Горемычная наконец вспомнила про подругу. А Эрмес, оказывается, все это время следит за кем-то и, главное, товарища избегает. Короче говоря, нужно узнать, откуда ноги растут, что за события случились. Благо, Гвес как раз знает, где можно раздобыть газету 3-летней давности, чтобы все разузнать. Новости такие. Сестру Кастрелла поделил некий Макс, как раз отбывающий наказание в Дельфине. Только понимаете, проблема в том, что челу упекли всего-то на 5 лет вместо потенциальной бесконечности. Потому что родственница Гвес далеко замахнулась, хотела спасти младшую от несчастной расправы за увиденные в подворотне гнилости. Ну а теперь, получается, Эрмес специально совершила умышленное преступление ради того, чтобы попасть на место событий и лично побеседовать с делителем. И как раз, кстати, нынешние силы и способности это дело позволяют. Правда, и спорт за прошедшие годы несколько изменился, стал полы подметать, чучел мастерить, со святошами говорить, только это уже ничего не меняет. Мстя есть мстя. Потому копирки труп, зажимы, боли, страдания, прочие испытания. И кто бы мог подумать, Макс как-то быстро затих, что-то там тихо пробубнило и все. Тут как тут откуда ни возьмись на столе прямо по курсу движения, чучело, птицы, падения. А еще атаки из неизвестно откуда, от невидимого станда. К счастью, летного удалось прихлопнуть, к несчастью, там уже следующая нечисть типа аллигатора на подходе. И здесь же подруги приходят, и у Файтерс уже ногу откусили, возможность ходить удалили, одним словом, резня. Впрочем, недолго музыка играла, Фу лично крокодила за потраченную конечность пересчитала, потому что так и знала. Тварь попытается откусить еще и руку, а там можно воспользоваться ситуацией для фатального вычисления. Осталось лишь найти владельца злосчастного станда, только понимаете, Макс уже куда-то слинял. Ушел, выбравшись из точной канавы. Если коротко, четко и по делу, Шиз сам стал призраком. А там и до жажды покушать человека недалеко. К счастью, как раз подвернулась особа. Плюс там уже и Джолин с Эрмес прямиком в склеп вернулись, и уже даже нити не спасают, попытки определить гниль на местности не помогают. Ведь гнили здесь бесчисленное множество, и где среди них нужная цель теперь вообще не ясно. Мстя есть мстя. Костелло уже все придумала, продумала, сама под удар подставилась. Голову скопировала, назад все вернула и в том числе просчитала, что отклеивание стикера ведет к полному возврату всех отделенных от предмета частей. Так, по точке, откуда вылетела откушенная часть черепа, стало ясно положение спорца. Ну и все, осталось делать техники ударов и всего самого наилучшего. Ну а после можно поплакать и от счастья, и от боли, и от всего, чего только можно. Единственное, что открытым остался вопрос, успела ли Фу прийти на помощь, чтобы залатать, залечить раны. Ответ пишите в комментарии. А пока флешбэк. Значит, тогда, вот как раз тогда, когда змея передал Максу останки Дио, это была попытка воскресить учителя с помощью чудной силы. Только все, как понимаете, провалилось, и кость поскакала своим путем, куда захотела. Предположительно в изолятор, как раз поэтому после прочтения диска почившего спорца, Джолин позволила схватить себя. Ну и теперь Файтерс хочет хоть как-то ей помочь, даже Эмпорио просит провести ее туда, в отдельное крыло. Только ничего не выйдет, ведь малец и сам там ни разу не был, так как это отдельно отрезанный от остальной тюрьмы островок, попасть на который можно по одному единственному мосту. Но что до Анасуя, так его лучше о помощи не просить, никто не знает, какие жуткие жути он может натворить без контроля погоды, потому что Шуешник здесь не просто так. Он, оказывается, профессиональный математик и конструктор, с самого детства разбирал вообще все на мелкие детальки. Ну и однажды, изменившись с другим девушку, тоже, значит, разобрал. Но, так и быть, долго не пришлось простить. Раз Фу настаивает, Нарцисса готов помочь. Тем более, Куджи ему приглянулась своими положительными решительными чертами, тем более, что Водяная обещала все что угодно. Ну и раз так, нужно благословение на последующий после спасения брак. Вот. Насчет еще одного флешбека, так это очередной, но на сей раз важный разговор Пуччи с Дио. Говорили о стандах сильных и слабых. И как оказалось, худшее и самое неиграбельное, о чем знает наставник, некий электрический импульсный разряд, вызывающий в людях гнев, ненависть и ярость. Да такую, что они готовы делить друг друга до последней капли. Как и произошло с отрядом туристов, некогда нахамивших какому-то деду. Как понимаете, диск, кстати,
этим стандом Энрико получил, и как раз, кстати, сейчас его успешно применил. Вон, видите, одни охранники повздорили, да так, что победивший решил вообще разойтись на полную и устроить королевскую битву. А там заодно среди заключенных и другие владельцы сил имеются. И что уж говорить, грядет предстоит состоится мощнейшая, полнейшая резня. Тем временем первым противником стал сам охранник. Драк, конечно, красивая, хореография есть, мемы, приколы, вот это все. Но честно, извиняюсь, рассказывать, объяснять нечего. У чела оказался стан, притягивающий метеориты прямо из космоса. Они, правда, чудным образом сгорают, так и не долетая до владельца. Ну и ясно, нужно всего-то отнять ботинок, принять им удар, а уже горящую туфлю отбросит нападающего и нанесет урон. С победой поздравляем! Из важного еще была кость, унесенная каким-то беглецом, и еще душевный, душный дилемма Джолин по части того, какие чувства ее, а какие не ее, что настоящее, что нет, но и так мелочи жизни, случившейся, если не забыли, по вине электрических негативных импульсов. Вот. Следующий на очереди ультрадед, не по годам сильный, уложил, представляете, всех прочих заключенных, причем не просто уложил, а утопил. Каким-то чудесным, неясным образом. Благо как раз тут, как тут, объявились Фуса Насуем. И, казалось бы, все должно быть хорошо, ведь Файтерсу только вода и нужна, но нет. Все категорически, критически плохо, потому что используемое в данный момент тело человеческое и, следовательно, к обычным практичным атакам уязвимо. И ко всему прочему остальному так далее следующему. Ну и следуя использованной методике, этот бой я тоже почти полностью скипнул, потому что никто ни о чем особо не говорит. Просто танцы, просто пляски. Единственное, что вам нужно знать, стан деда — это дракон, показывающий направление стороны силы ветров, потоков энергии, мощи фэншуя. Ну это тот самый, который стиль жизни, расстановки мебели, но, между прочим, больше того, является целым принципом в принципе жизни, по которому можно узнать и благоприятные направления для атаки, и лучшие позиции для защиты. Однако хорошо хоть то, что ящерица летает, порхает, живет своей отдельной жизнью, и своему хозяину не потакает, потому что фэншуй, он не может быть чьим-то, он общедоступный. Но оно уже не важно, потому как Фу в самое невыгодное положение попала, и ей, соответственно, по чистой несчастливой случайности скальп с черепом металлическим уголком оторвала. Помянем. Хотя, простите, погодите, подождите, еще ничего не поздно, пока ничто не рано, ведь рана почти не кровоточит, а это значит, что у Файтерс почти не осталось жидкости в теле. Однако Планктон еще живой и даже может перемещаться, и лучше скажу, стало ясно, что направление можно увидеть в зеркальном отражении капель жидкости. Осталось только всего добраться до заветного крана, но и тут беда, трагедия, падение, преждевременные увечья. Оказывается, прямо внизу электрический стул, и вот неудача, Фу чем только можно, за него не случайно цепляется, уже рубильник для подачи тока включается. И казалось бы, все, конец близок, благо дед опять оплошал, сделал пару лишних шагов и открылся для ответной атаки. Так что по фэншуй откиснут оба вместе за компанию. Не благо, снова вру, как-то так неудачно вышло, что дед до сих пор жив, ведь дракон никуда не пропал. А значит, придется Джолин падать, лететь, спешить на помощь, ну а там и Анасуй наконец свою лепту внесет, раз обещал защищать именно горемычную. И, что вы думали, даже планктоны остались живы. Но дед стал попрыгунчиком. По причине разборки и сборки всех запчастей тела стандом нарцисса. Проще говоря, наконец-таки победа, осталось лишь заполучить заветную кость. Перед тем, конечно, попросив Фу немного подсобить в нелегком ухажерском деле, ну, чтобы горемычные подставили подножку, а нарцисса, как настоящий джентльмен, поймает Джолин. Тем более обещание было и до сих пор есть, остается в силе. Тем не менее, придется с почестями повременить, потому что кость нужна кость. Правда, беда, беглец весь из себя, вон, лезет на стену, и того хуже, все скиши заключенные тоже лезут. Ну, вернее, из них лезут, растут, тянутся вверх какие-то неизвестного рода растения, одним словом, стант. Только вот чей, какой и откуда вообще не ясно. Но тут и думать не надо бежать и хватать кость, несмотря на растущие уже из самой ГГшки цветы. Только видите ли, проблема. Кость угодила прямиком в лозу, и там уже, что вы думали, образовался какой-то полупрозрачный кокон с живым зеленым личинусом внутри. Такое только забирать с собой и бежать подальше от солнечного света, чтобы цветение прекратилось. А там заодно можно очередного шиза встретить, на целость осмотреть и отправить дальше вперед прямиком на выход. Но это тоже было не просто так, потому что модник успел намудрить каких-то модных манипуляций, превративших владельца злого электрического импульсного станда в ходячую ловушку. Ну и попался на живца другой живец, и того минус потенциальные попутчики. И плюс другой уже точно танцевальный. Кокон проглотил, горемычных обслуживает, мол, вот вам стул, вот вам чистка ботинок, садитесь, присаживайтесь, спасибо, пожалуйста, чувствуйте себя как дома. Жаль, времени на передышки нет, нужно вновь разделиться и отправляться по своим делам. Джолин с Анасуем куда-то далеко вплавь вместе с навязчивым стандом, а Файтерс остается искать владельца того, кому урон вообще не наносится. К несчастью, живительные силы на подобный расклад отсутствуют. Проще говоря, модность твари в том, что это он такой любезный только на людях, когда на него смотрят. А стоит гнили отдалиться, как все, срабатывает полученный урон. А виновата во всем слюна, это она разъедает людские клетки. Но ничего, и на этот критический случай потери речи горемычного нарцисса тоже есть контрпик. Можно просто пересобрать станд, подключив мозговые и нервные окончания к лягушке. Тогда гниль тупо не сможет ничего с собой поделать, и автонаводка автоматического станда собьется из рефлекторных действий земноводного. Почему раньше никто такого не использовал, не знаю. Может, потому что стандов не существует и физические контакты с ним односторонние, а может, потому что Араки опять что-то
что-то забыл из тонкостей и нюансов своей вселенной. Так или иначе, это уже не важно, ведь Фу таки добралась до цели, и туда же прибыли в том числе правоохранители. И здесь же кто бы мог подумать, местный священник, хотя казалось бы, а зачем? Ответ вы и сами знаете, пуче интересно, что же тут произошло в момент его отсутствия. И для пущего понимания ситуации нужно срочно допросить свидетеля, которого увозят, которого уже с минуты на минуту пристрелит Фу. Фух, ничего не случилось. Новая охрана с дисками получилась, и вот он, главный антагонист собственной персоны, наконец вышел, раскрыл себя. Иначе никак. Раз дело такое категорически важное, что требует неотлагательного решения. И теперь действительно Файтерсу нужно решать, что выбирать, на что целиться в первую очередь. Объявившийся источник бед или владельца удаленной слюнявой делительной машины. Очевидно, выбор не из легких, перед таким можно все было и вспомнить, о прошлом подумать, понять, что разумный существ формирует воспоминания. А значит, все то время, пока Фу исполняла приказы змеи, до встречи с Джолин никаким разумным существом она не была, и то есть все. Пока думали, секундная заминка позволила Станду сблизиться с бедолагой, и уже было забрать диски, но ничего, еще ничто никуда не да, потому что есть шанс доехать, дорулить до колонки, а попутно уже и лежачий откис, и планктон половину своего тела потеряла. Ну или по крайней мере заставила Пучи так думать, а на самом-то деле ноги бежали прямиком до крана, правда опять же зря. Потому что диск можно, оказывается, установить как и куда угодно. Но неуправляемый станд, поднимающий температуру воды до 100 градусов, как по счастливой случайности, был у Святоши с собой. Поэтому все случилось кипение, при котором никакой жизни углеродных организмов не существует. Помянем. К слову, там еще были обсуждения того, что родилось из кости, а то негативному прям очень интересно, но это все никакого значения не имеет. Что до Джолины и Анасуэ, так они уже на берег сошли и в дилемму черепахи со стандом ребенка попали. Кто не понял, объясняю. Состоит парадокс в том, что каждый раз, приближаясь к черепахе наполовину, она проходит половину от пройденного вами расстояния. Таким образом, сколько бы вы до черепахи не гнались, она всегда будет впереди, потому что итерации тут параллельные, всегда имеют отстающую разницу. Вот так, значит, и с зеленой личинкой, который ползет вперед, и как бы близко к нему герои не подобрались, они, пройдя полпути, уменьшаются вдвое. Но выходит, нужно просто спрыгнуть откуда повыше и долететь, но задача-то одномерная, поэтому не тут-то было. На случай нулевого сближения есть станд, который по рамкам размеров, наоборот, непомерно большой. Благо, все попытки не попасть под ответный огонь камнями я рассказывать не буду, сойдемся на том, что все обошлось исключительно из-за любознательности зелени, приметившей на плечах Кужи идентичное своему родимое пятно в форме звезды. Ну, то самое, которое есть у всех потомков рода Джастаров и у Дио, то есть тоже было, да. Поэтому нужен флешбэк. Вот тогда среди очередных разговоров Пучи с наставником Дио удивился и поинтересовался, а как это так? Ученик не пытается и не хочет завладеть силой своего учителя. Но Энрико и сказал, что не нужно оно ему. В знак такого учитель подарил свою кость и посоветовал с таким великодушием направляться прямиком в священники. Конец. Ну, в смысле, реально конец. Теперь все узнают, кто на самом деле владелец станда бледной змеи и главный злодей. Потому что из рации доносится голос, и дождь проливной льет. А Фу, представляете, поздравляю, все-таки выжила. И то лучше азбука Морзе, пришедшему на помощь прогнозу погоды, настучала точные данные о том, кто такой этот Пучи. А вот и сам прогноз, и вот они уже встретились с другими горемычными и, казалось бы, рассказали правду, но уже слишком поздно. Потому что Святоша всех переиграл и Станду внешность погоды придал, и то есть буквально парой ловких движений поделил вообще всех. Ну, разве что Джолин успела хоть как-то заблокировать пришедший на нее удар, и того лучше связала себя с Пучи наручниками. Но здесь опять проблема. Придется снова выбирать, ведь диск памяти Джотара Шизу больше не нужен. Итак, все знает, для завершения кульминации обретения райского счастья нужен только зеленый ребенок. А ГГшке нужно как-то срочно, скорейшим образом привести Анасуэ в чувство жизни. Потому что того глядишь, вместе с его скисанием растворится и заветная пластинка. К счастью, не печальтесь, Файтерс просьбу, переданную через кровь о доступности тела нарцисса к использованию, услышала, но ничего подобного исполнять не стала. Наоборот, все свои остаточные силы на спасение угасающего направила. А сама все полетела куда-то вдаль, пожелав счастья, здоровья и всего хорошего и лучшего. Обидно, досадно, очень горестно. Надеемся и верим, что брак все-таки состоится и лишние телодвижения не были напрасны. Впрочем, все выше случившееся совершенное Пучи напрасным не было. Это уже точно однозначно понятно, потому что он чудным чудом всем заметкам в дневнике последовал, ребенку свою руку скормил и новые модные волосы с ресницами и звезду на плечо получил. А теперь для завершения ритуала направляется в какую-то конкретную точку по широте и долготе с полнолунием и прочими схемами. И все это выходит, Джолин теперь тоже знает, потому что прошла диск памяти отца и поняла, с какой напастью Джотара боролся все это время. Ну а раз дочь примерного отца просто обязана выполнить семейный долг, нужно как можно скорее выбираться, несмотря на тщетные попытки Эмпорио связаться с фондом спидвагона. Диск подождет, и есть вещь поважнее. Например, внезапное появление какой-то твари, даже не испугавшейся, так вот сразу показать и себя, и свой станд, говорит, мол, попытки бежать бесполезны. Ничего не получится, и тут бац, горемычный уже у себя в камере, ничего не помнит, положение дел не осознает, смотрит, а по всему телу надписи с указаниями, как действовать. А Гвест тоже сидит, смотрит, нервничает, потому что уже третьи сутки ГГшка задает одни и те же вопросы. Потому что врачи диагностировали амнезию из-за шокового состояния. На практике же все дело рук той самой твари. И буквы на руках нужны для того, чтобы знать самое важное. Стан противника оставляет в голове лишь 3 последних воспоминания, и каждое новое заменяет собой
предыдущее. Проще говоря, сбежать никак не выйдет, тем более какая-то неизвестная шизика еще и ненароком стерла все надписи. Но мы-то знаем, все переплетено, так у Ахимерона было, и вот теперь у Джолин еще и плетеный посреди руки собственные нити. Самым реально важным указанием нужно встретиться с Эмпорио, который, чтобы вы знали, тоже стремится встретиться с Куджа, но все без толку, ведь и он попал под воздействие вражеского колдунства и уже неизвестно сколько по счету раз словил разряд током из-за пролитой воды. Фатальная, понимаете, трагедия, беда, тлен и бесперспективность. Ну и вот мало-помалу, шаг за шагом, Джолин все же добралась до заветной лестницы со входом в комнату Эмпорио, только незадача. Тварь тоже здесь, причем она не какая-нибудь там преступник, а на самом-то деле надзиратель, использующий свой стан, чтобы удерживать других владельцев стандов в пределах досягаемости. И что самое неприятное, 3 воспоминания распространяются на все, в том числе информацию, связанную с объектами. Ну тут даже не спрашивайте, почему множество новых предметов окружения считываются и запоминаются, а 4-я пуля помимо 3 не вмещается в память, никто не знает. Просто все это как-то работает, и работает вполне положительно. А он даже не помогла, и атаки случились, и того лучше в критический момент малец принес заветные цифры от двоичного кода, в которых был фоторобот. Проще говоря, неизвестно, как работающий станд, неизвестно, как побежден, думать не нужно, нужно как можно скорее выбираться, попутно захватив с собой Эрмес. Ну и Эмпорио тоже за компанию, чтобы не гнить остаток дней за решеткой, даже не будучи заключенным. Из важного, Пучи пытается добраться до точки отчета, где через 6 дней откроется рай. Попутно, конечно, помогая собрать оброненные незнакомкой покупки, чтобы все поняли, увидели новую силу действия непонятно чьего и какого станда, способного перематывать время. Ну и на практике продолжение ждать вообще не 6 дней, поэтому ждем, ожидаем, ставим лайки, репосты, анекдоты, компоты, заботы, пилоты, полеты. И да, может быть так, что для вас где-то в будущем, когда вы смотрите видео, время перемотано, капсула времени отработана и последняя часть уже вышла, тогда поздравляю. Пока.